решил выбраться сегодня на карпятник, половить карпа. Прозвонил друзьям, где какие карпятники, где что ловится. Ну, однолетки, которые запускают. Вот мне подсказали, один карпятник, ну, уже по полкило ловится. Вот я решил съездить на разведку, так сказать. Как говорят, 170 рублей за килограмм. Ну, посмотрим. Война планы покажет. Сейчас вот я уже приехал в Чапаевский и поеду сейчас к озеру. Смотрим. Думаю, что будет уловистая рыбалка сегодня. Друзья, я приехал на карпятник. Здесь народу просто неимоверно. Это просто машин тьма тьмущая. И народу тут аж стать негде. Смотрите, весь берег. И там, везде все стоит. Здесь все вон в машинах. Кругом машины. Очень много. И с этой стороны я просто подъехал посмотреть сейчас на озеро. Кругом. Я даже не знаю, куда мне встать. Я сейчас, наверное, вон туда дальше проеду. Сейчас подойду, сначала спрошу, что тут, что как, что почем. Ну, при мне мужик сейчас он вытащил на закидушку одного. А другой побежал, у него клевало. Ну, по-моему, не поймал. Ну, ладно, буду узнавать сейчас все.
ребята, такой улов. Это вот с 4 часов я до 8. 4, 5, 6, 7, 8 штук. Неплохо. Но все равно не дикий карпятник. Дикого интереснее ловить. Сейчас пойдем взвешивать. Снимал без звука, потому что рыбаков очень много. И мат стоит просто отборный. Там кто ругается, что рыба сходит, кто ругается, что не клюет. Поэтому ролик с музыкой. Так что как-то так. Прошел взвешивание. 6300 удалось поймать мне сегодня карпиков. Отдал 1070 рублей. Конечно, не рассчитывал. 70 рублей пришлось у друга занять. Так что кому понравилось, ставьте лайки. Спасибо всем за просмотр. Всем ни хвоста, ни чешуи. Ну и как всегда, всем здоровья вам, вашим близким. Чтобы никто не болел. Все было хорошо. Ну а я уже еду домой.